него страдает печень, он не только храпит, также плохо разговаривает, потому что челюстные суставы тоже связаны с печенью. Наша печень имеет связь с корнем языка. Корень языка оттекает, когда печень проблемная. Когда человек ложится спать, он там поддавливает отверстием и нечем дышать. И отсюда происходит такой храп. Также белки глаз у нас тоже связаны с печенью. Знаете, между бровей такое высыпание, если есть, то значит печень тоже страдает. Здесь еще нужно сделать глубокую очистку кишечника. Чистый кишечник – залог иммунитета. Также плюс залог здоровой печени. Более подробной информации пиши «хочу», пиши в личку, подробно проконсультирую бесплатно.